Кто будет есть сейчас капусту? Капуста. Кто ест капусту? Боня ест. Тош, на. Тош, поешь капусту. Боня, Бонь, смотри, какой лист капусты большой. Пеппа не ест. Тоша тоже не ест. Боня, быстрее, ешь капусту. Бегом, бегом, бегом. Боня. Бонь, Бонь, тут еще есть, Бонь. Иди сюда, козочка. Да, капуста вкусная какая. Бонь. Пеппи не понимает, в чем дело. Тоша тоже не понимает, в чем тут дело, да, Тош? Как было бы что вкусное. Но Боня почему-то с упоением жрет капусту. Собаки в шоке.